Всем привет! И сегодня мы поиграем в игру «Это не мой сосед». Ну, короче, я поиграл в эту игрушечку онлайн. Ну и вот два не добельгангеры, а вот это такой обычный. И Китай. Ладно, начнем. Так. Кукис. Так, возьмем его газету. Так. Ага. Большой рот. Шарф оранжевого цвета и маленькие глаза. Ну, все совпадает. Дайте. Так, одишечку его проверяем. Сейчас его одишечку достану. То у меня нету его. Это дал одишку. Одишка. Так, сейчас. А даты-то нету. Тут доппельгангер. Ты думаешь меня обмануть? Нет, даты нету. Пи-пи-пи-пи. Диди, алло, тут. Алло, диди, тут доппельгангер. Все, он уничтожен. Так, что? Так, обязательно вот здесь. Обязательно. Так, сейчас, кто идет дальше? Что идет дальше? О, и стрипер, здравствуйте, стрипер. Так, вы дали ID. Так, дата есть. Так, а что это у вас там за прыщ такой? Что это за прыщ? Желтый такой. Что это за желтый прыщ? Вы чё? Доппельгангер? Ну, что это? Ладно. Так. Большой клюв, маленькие глаза. Нет шляпы. Шляпу не носит. Так, ну ладно, запрос на вход. Здравствуйте, я из стрипер, я тут живу. Так, бла-бла-бла. Ну, вроде может быть. Ну, что это? Ага, подозрительный какой-то. Все, называю доппельгангер. Это Диди. Диди, тут алло, тут какой-то странный доппельгангер. Алло, все, Диди. Бам. Взорвали. Так, все, доппельгангер взорвался. И кто-то сейчас придет. Стопорот. Сюда. Да. Ладно, один ушел. Ладно, удачи. А кто дальше? Что за Ага. Это что, доппельгангер? Вот, говорит мне 42. Так. Где у них 42? И тут 42. Чё такое? 42, говорит, 42. Пи-пи-пи-пи-пи-пи. Алло, Диди, тут доппельгангер, он мне говорит вечно 42, помогите. Все. Диди уничтожили. Дэн. Ай, взорвал себя. Случайно, ошибочка уж. Вот так. Так. Вроде доппельгангеров нет. Так,
Чего такой рабочий день консьержей, который самый строгий охранник дома нашего. Мы смогли защитить дом. Щенок, ну давай же, посмотри на меня, пожми мне руку. Короче, это очень круто, это очень классно. Играем, короче, если вторую часть про игре, это не мой сосед. Ну, короче, а если вы хотите вторую часть, добираем где-то под это видео 100 лайков максимум. Максимум 100 лайков. Хотя бы хоть бы 10 лайков. Потому что у меня на видео очень мало лайков. Но на шортах очень много лайков. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайк. Ну, с вами был Наиль. Всем пока.